Инна Олейник, город Харьков. Листья скитаются тайнами по росе. Целен лишь тот, кто хорошими принял всех. Вот я стою небывалой длины отсек. Кто я, непринятый землями Одиссей? Ось ли я, если небо сняло засов? Ось ли я, если небо меня в засос? Ось ли я, если небо на мне лосо? Если я с ним привыкшая в унисон? Вот я стою, я без пояса и боса. Мне не нужны ни степень, ни чин, ни сан. Я вам не верю, гнусавые голоса, вас я отсюда вычеркну, дописав. Вечер чернилен, но звезды его овсят. Бесы бессильные, бейте своих бесят. Вам от меня здесь ни помощи, ни присяг. Было мне больно, до боли исток иссяк. Сальный туман между стеклами и восел. Вот я стою, перевесив ничто и все. Город разрушен, но праведный мир спасен. Вот я вселенная, истинный новосел. Вот я стою между стеклами конденсат. Серый асфальт полусонен и полосат. Я им не верю ни датам, ни адресам. Бесы досадуют, некого искромсать. Все, чего хочется, сбудется, не проси. Вот я стою, небывалый живой массив, рощами взрощенный солнечный апельсин. Ось от вселенной, вселенская ось оси. Мама в косичке вплетает тепло и ленты. Завтрак, омлет, галеты и сандалета где-то запряталась. Выбежишь босиком, лето не пахнет, лето благоухает. С белой малиной, мамиными духами мчишься по улице, лето в себя вдыхая, смотришь сквозь щелку бесхитростно и легко. Небо за крышей цепляется облаками, август порывистым ветром тебя арканит. Лето кладет тебя в пасть свою пеликанью, скоро рябина доспеет до сочных бус. Но пока ты срываешь с соседской груши запах свободы, испачкав лицо и рюши, и отдаваясь природе своей зверушьей, делаешь все по желанию наобум. Завтра ты станешь взрослой за школьной партой, тетя расскажет, что мир разделяет карта, что чудеса — это просто модель стандарта, точных доказанных опытами наук. Но пока небом дышится Василькова, мир не разбросан, не сломлен, не забракован тетей с указкой дяди в большом толковом. Зелен, песочен, светел и большой рук. Ну а пока ты уверена, люди, боги, ты еще знаешь счастливых, не одиноких. Пыль поднимаясь, целует босые ноги. С каждым мгновением в жизнь открываешь дверь. Скоро ты вырастешь, станешь чуть-чуть взрослее. Мир тебе выставят лгущим и злым. Теплее вечер весенний прошепчет, как здесь тебе. Только не верь, пожалуйста, им не верь. Полночь, Джек, небо синее, как наливной инжир, и густое, густющее, словно вишневый джем. Ночь по полочкам звездочки разложив, наливается теплым джином пустой фужер. После двух, Джек, мне нравится слушать джаз, разбирать мир от башен до самых милых пружин. Люди дремлют в объятиях старых цветных пижам. Я шепчу, расскажите, что снится вам, расскажи. Сквозь оконную раму дрывьется седым ужом, раскрывая окно, разрушая его ажур. Воздух свеж и колюч, впрочем, даже почти ежов. Звезды выглядят снизу, как сладкий в корсти кунжут. Под окном у меня Джек щетинится старый джим. Он оранжевый весь, он как солнце, еще рыжей. Он сидит до рассвета и пристально сторожит наши вещи сны, наши выдохи. Он блажен. Под прицелом луны мысли движутся, словно ножу. Совершая полет и такой банджи-джамп прыжок, что я вряд ли когда-нибудь это изображу. Разве только тогда, когда перерожусь стрижом. Ты есть ты, я есть я, и нам незачем подражать. Мир устал и усол, он широк и непостижим. Ты спишь, Джек, легонько подушку рукой лежал. И мне хочется просто жить. Спасибо.